Статус был, сука. Ты где? Какой именно? Здорово всем, снимаю я, как вы видите меня, и хлеб, который летает где-то. Андрюх, камеру надо вот так держать, иначе видео будет перевернуто. Так. Да, у меня здесь лица нет. Какого хрена здесь нет огня? Блять. Я сейчас, народ, не удивляйтесь, это со мной я. Сейчас я устроим Рашел что-то там. Ой, блядь. Ебанутый, блядь. Она гореть не будет. Ну вот, вы видите мое лицо, а теперь увидите костер. А там жарится огромный буханка хлеба. Знаете об этом, народ. Блять, что ты такой жвачок? Чё за нахуй, все, жри все, тварюга. Жри, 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 бля. Ты тоже жри. Ты чё, охуела? Ой, блядь, жарко. Сука. Ладно, короче, народ, я снимаю это вам. Смотрите. Ну, сейчас вы хуй меня что увидите. Ну, охуенно, что вы услышите. Я рву траву. Знаете, сука. Блядь. Хоть туши на. О, Давай, сейчас будем. о, бей. Откуда это загрузишь? В YouTube. У меня есть собственная страница. Андрюха, сколько у тебя подписчиков? 2, 1? Не был, у меня их две, у меня две страницы. Я старую смог восстановить. Я делаю все на новой. Бля, жарко. Все, готовка. Ой, блядь, я ослеп. Что заебать, блядь? Ты охуел, что ли? Сейчас нахуй в Пермь отправлю. Да нихуя ничего не видно. Хули здесь туман. Ебаный костер. Живи, тварь лохматая. Я ожил костер. Я спасаю костер, народ. Ну ладно, всем пока. Хули вы меня нихуя не видите, а вот так видите. Чувака какого-то видите, что он что-то делает. А я сам